Я вітаю вас на парламентському телеканалі Рада. Це програма Власний погляд. І у наступні хвилини у нас студії народний депутат України Сергій Горохов. Вітаю вас, пане Сергію. Да, добрий день, Вадим. пане Сергію, от ви як новообраний депутат, в якого, в принципі, не так багато досвіду роботи парламенту, тієї законотворчої роботи. Як ви дивитесь на те, що відбувається зараз у сесійній залі? Принципова позиція сьогодні представників удару, які біля президії постійно і вночі, і в день читують. оберегает президиум парламента. Есть думка ваших колег, представителей партии регионов? Как знайти точки дотику Вы знаете, Вадим, хороший вопрос. Я вообще до избрания народным депутатом занимался производством, промышленностью занимался. И те, кто промышленники-производственники, они привыкли всегда к конкретике. А вот то, что происходит в Верховной Раде, нет никакой абсолютно конкретики. Нет... Никакого здесь именно смысла Здесь идет только четкий, чистый пиар Это пиар технологии, которые выгодны на сегодняшний момент оппозиции И заблокировали трибуну Хотя э, один день работы парламента обходится налогоплательщикам 2 миллиона 300 тысяч гривен Три дня блокирования, уже 7 миллионов вылетели в трубу, непонятно почему Что они говорят? Задают вопрос Да, они голосуют, каждый сам за себя Мы только за то, чтобы голосовал каждый депутат за себя на сегодняшний момент, что у нас имеется в парламенте? Фракция партии регионов входит на работу, регистрируется. У нас более 200 депутатов регистрируется письменно, каждый за себя. Плюс есть 32 коммуниста, плюс есть те депутаты, которые самовыдвиженцы. Поэтому для нормальной работы парламента есть большинство, порядка 240-250 человек. Оппозиционеры задают вопрос по системе «Рада-3». Можно и раду 3 вести. Потом они зададут вопрос, что нужно раду 4 вести по сетчатке глаза. Потом раду 5 по конфигурации уха. Но не в этом дело, не в этом суть. Мы готовы пойти на любые компромиссы для того, чтобы заработала Верховная Рада. Например на какой компромисс можно пойти о том, что бы тот депутат, который не зарегистрировался лично за себя письменно, его место, его карточка блокируется и уже никто не может голосовать. тоже нормальный выход с положения. только что нужно договариваться. мы поэтому и собрались. у нас нет в Верховной Раде ни одной фракции, которая бы имела большинство, то есть 226 ни одной фракции нет. поэтому наша фракция готова и договаривается с другими коллегами своими. Пане Сергію, не питання один день зібратися народні депутати. Ви сказали, що прийшли народні депутати, майже 100 явка всіх ваших колег по фракції партії Рюйону. Але тут інше запитання: чи зможуть вони щодня ходити на роботу? Те, що від них вимагають і виборці, і конституція, і закони України. Ми дивимося на соціологічні дослідження і бачимо, що із хоче, щоб кожен депутат голосував за себе лично. І звісно, що ми на стороні ізбирателей. Ми провели у себе за. Себе... Заседания фракции поставлен жестко вопрос о том, что если э, будут у нас злостные э, не, депутаты, которые не ходят на заседания на пленарные или на не работают в комитетах, мы будем ставить э, вопрос о том, чтобы они сложили с себя э, депутатские полномочия. То есть э, мы идем на это сознательно, и мы э, партия власти и мы заинтересованы в том, чтобы каждый депутат ходил, каждый депутат голосовал персонально. Сьогодні, до речі, в нас в ефірі був ваш колега, який працював в попередньому скликанні парламенту. Він зараз в списку партії Ріоні. йому не вистачає буквально декілька місць до того, щоб він потрапив у парламенті. Він визнає, що є проблема присутності чи не присутності ваших колег. Ну, деякі люди, які тут тільки з'являються на відкритті сесії, оце відверто. Це про це всі знають. І чи будуть от такі люди, які ну, можуть пожертвувати своїм депутатським мандатом, щоб Те люди, которые уже дали в прохідному списку, списке, не, в непроходном пока еще, они смогли зм нормально прийти и працювати Тем більше люди с опытом. Три скликання народный депутат сегодня был в эфире, вот так я нам рассказывал. И, вы знаете, Вадим, на сегодняшний момент, пока у нас в стране нет механизма отзыва депутатского мандата. Заява? На. Мандату. Но теперь нужно либо же, чтобы депутат сам это сделал, написал заявление о сложении себя полномочий. и... Э, зашли те депутаты по списку, которые готовы и будут работать. Либо же нужно принимать другой законопроект, по которому избиратель будет э, отзывать мандат у того э, депутата, который не ходит. И мы у себя э, внутри фракции четко и жестко решили. Мы эти вопросы будем поднимать, мы будем освещать и никто не, ни, ничего не у, утаивать не будем. Вы посмотрите, что в ближайшее время будут уже серьезные изменения. Чи пришлечить переговорный процесс на вашу думку... Проблема, вона ще не так гостро стоїть, але на сьогодні говорять про те, що в разі недієздатності парламенту в президента України буде право припинити його повноваження. Да, согласна конституції, якщо 30 днів не працює парламент, у президента появляється дане право. Ну я. лично и э, фракция партии регионов не сторонники досрочных проведений выборов. Потому что сегодня одна политическая сила заблокировала трибуну, завтра вторая. Так что каждый месяц проводить выборы в стране. А сколько это обходится э, финансово, затрат для наглоплательщиков и так далее. Поэтому я не сторонник этого. И мы будем всеми законными методами э, стараться не допустить распуска парламента. А не законными силовыми методами? Знаете, за незакон... силовые методы, э, прежде всего незаконный э, метод ⁇ это блокирование трибуны. Бречица, это уже нарушение Конституции, нарушение регламента. Они заблокировали трибуну и не дают никому, и сами в том числе не работают, не голосуют. Вот уже. То есть ну, на любую силу найдется противодействие. І если бы ми хотіли, ми б уже могли силовим методом за п'ять минут розблокувати трибуну. Просто не стоїть такой вопрос. Ваш колега Олександр Єфремов каже, що з чемпіоном світу з боксу важко сперечатися і застосовувати проти, проти нього силові якісь методи. Ну, чемпион мира, он на то и чемпион, у него кулаки это, наверное, оружие, которое он не может использовать. Вот в этом-то проблема. Но я же еще раз повторю, что мы не сторонники силовых действий, мы сторонники, надо приходить и работать. Тем более много пришло депутатов, которые занимались промышленностью, мы практики. Мы пришли сюда практики, мы мажоритарщики, нас выбрал народ, нам доверили это, мы должны показывать, что мы делаем для народа. Ведь пройдёт год-два, а жители скажут: "Мы ж у нас пенсии не увеличились, у нас заработная плата не увеличилась. Что вы для этого сделали?" А мы а мы сегодня пока ничего не можем делать. Мы только тратим деньги на налогоплательщиков. С какими вы законодавчими пропозиціями пришли до парламенту? Можливо, просто є ідея, але вона ще не втілилися в законопроект. А ну, прежде всего, прежде всего, какие нужно на мой взгляд относить и чем я буду заниматься? Я попал в комитет промышленности и инвестиций. работаю заместителем руководителя комитета, мы должны создать условия на законодательной базе для того, чтобы к нам в страну пришел инвестор. Западный или внутренний инвестор, нет разницы. Мы должны создать новые рабочие места, мы должны построить новые заводы. Только тогда, когда будут работать заводы, у нас появятся деньги в стране. Когда у, когда у нас... парламент, это тоже важно. Yeah. Правильно, а 9. парламент должен принять эти законопроекты сначала. И, и второй вопрос, над которым нужно очень серьезно работать, нужно выводить заработные платы из тени. У нас половина, может быть, больше заработных плат находится в тени. Нужно работать над пенсионной реформой, чтобы каждый человек понимал, куда идут отчисления в пенсионный фонд. Его нужно, на мой взгляд, делать накопительным ту часть, которую отчисляется в общий фонд. Есть персональный фонд, поэтому в этом направлении нужно работать. И Закон дожен привести к тому, що етабуть вигадна роботодателю, буде вигідно роботнику, і та будуть вигадна государству. А що кажуть роботодавці, якщо ви задали пенсійну реформу? Ви його не ухвалювали цей закон, але а, є такі пропозиції депутатів. Ну потрібно переглянути. Все ж таки, і міністр профіль не визнає, що є проблеми. Не не скоротився дефіцит пенсійного фонду. Натомість бачимо, що 5 років для жінок, і ну не всі з ентузіазмом це сприйняли на сьогодні. Вы как практик вы сказали, что, А что... я как практик изнутри вижу на мой взгляд я общаюсь с избирателями, я общаюсь с работниками, я общаюсь с предпринимателями и вот те Предложения, которые есть ну, на практике, их нужно сейчас попытаться перенести на бумагу. Но это очень серьезный законопроект. Это не просто законопроект, который э, зарегистрировал, их десятки можно зарегистрировать, лишь бы для отчетности, для галочки. А именно те законопроекты, которые э, будут именно влиять на улучшение качества жизни наших избирателей, они непростые. И этот законопроект за месяц, за два и за три невозможно э, оформить. Но я общаюсь з юристами. Я поручив своїм помощникам этим вопросом займатися. І однозначно, этот законопроект я буду реєструвати Верховній Раді. Ну в Україні практики основні практики це кабінет міністрів. От пане Сергію, ви голосували за призначення нового складу уряду. Чим керувалися? То тобто довіряєте ви цим людям, які сьогодні працюють на посадах. Міністрів, прем'єр-міністрів, віце-прем'єр-міністрів не тільки те, що вони є про владною командою, представниками багато людей із партії регіонів. Чи здатні вони на сьогодні вирішити ті проблеми, по які ви говорите? Знаете, Вадим, на сегодняшний момент у нас в стране нет другой команды, которая бы умела и могла работать, которая бы не боялась взять ответственность на себя за принятие даже тех непопулярных реформ, но которые направлены на улучшение благосостояния человека. Да, на сегодняшний момент не все получается, да, оно так быстро не идет, но нет просто других людей. И та ситуация, которая сложилась у нас в стране, я считаю, что и правительству, и президенту можно при жизни памятник поставить. Потому что очень сложная цена на газ, как нас давят с одной стороны, с другой стороны Европа и Соединенные Штаты Америки, и в этой ситуации мы должны планомерно развиваться, чтобы каждый год был не хуже предыдущего. И в этом плане я смотрю, что мы находимся даже в более лучшей ситуации, чем некоторые европейские страны, Там Португалия, Греция, Италия, Испания и так далее, поэтому. Я довіряю цій команді однозначно. Дуже цікавий факт сьогодні наводять ваші опоненти, представники батьківщини. Сьогодні спілкувалися з Олександром Бригенцем. Він згадує про те, що от останній раз, коли легітимно приймалося рішення Верховної ради, коли особисто кожен голосував, це питання призначення уряду і питання відставки уряду Юлії Тимошенко. Після того а в сесійній залі, якщо проводити такі паралелі, були зловживання, те що не особисто голосували народні депутати. Наскільки от ви сказали, да в кабінет міністрів довіряєте цій команді? Пішов Арбузов з Нацбанку з першим і прем'єром, призначили Ігоря Соркіна, і виникали питання про особисте голосування. Так само, от питання легітимності до цих людей, які сьогодні працюють в кабінеті міністрів, в Нацбанку України. В чем суть вопроса? Я немного а Почему они могут быть нелегитимны? За них голосовали, есть большинство, проголосовало за Соркина, если не ошибаюсь, 231 голос. Практически вся фракция была на месте, за исключением больных или тех, которые находились в командировке, голосовала фракция коммунистической партии. Другі депутати голосували. Є чітко зареєстровані розписи, фамілій, які uh -huh. були депутати. Потім знаходяться легітимно. і опозиція признала легітимність даного голосування. Ще одне запитання: наскільки сьогодні народні депутати готові працювати ну, не, не щодня, не понеділок, вівторок, середа, четвер, а тільки вівторок і четвер приймати рішення голосувати, а в, вівторок і вівторок і четвер голосувати, а в середу і п'ятницю. В п'ятниці проводити годину запитань до уряду, а в середу тільки обговорювати питання. Така форма роботи може налагодити роботу парламенту Верховної Ради знаєте, Та форма може бути люба. Можно голосовать каждый день, можно голосовать два раза в неделю. Просто потом, я уверен на сто процентов, у оппозиции возникнут другие претензии. И вы посмотрите, время пройдет, потому что им нужно показывать, иначе их никто замечать не будет. Они что-то должны делать. И к этому избиратель должен относиться с пониманием, что да, такой процесс. Да, у нас сегодня демократия. Да, это возможно. Поэтому как найдется какой-то компромисс, но опять же я повторю, что я за то, чтобы э, те депутаты, которые не зарегистрировались э, собственноручно, письменно, блокировалась карточка этого депутата. А как мы будем голосовать два раза, три раза, 12 раз в неделю, это не принципиально. На завершение нашей разговора, снова повертаясь до кабинета министров, это кабинет министров Верховной Рада, но несколько дней в тому, ведь было Те, що вам близьке, міністра промислової політики, наскільки ця людина нова в уряді зможе професійно проявити свої здібності? На наскільки я про інформую чоловік, який став міністром промишленості, чоловік достаточно практик? Він працював в промисловому підприємстві, Uh, я считаю, что нужно посмотреть, uh, какие изменения будут проходить, uh, но заранее сказать о том, что плохо это или хорошо, ну нельзя. Нужно судить uh, людей по делам, и а для того, чтобы uh, посмотреть на какие-то определенные дела, нужно время. То есть uh, проработает 2013 год. Я думаю, надо надо подводить итоги по результатам года mm -hmm. на любые экономические показатели любого предприятия. Страни і так далі, любой отрасли по итогам года нужно проводить. і потім ми посмотрим, як себя показав человек. Зрозуміло, дякую вам, пане Сергію, за розмову і бажаю вам успіхів. І сподіваємося в те, що Верховна Рада запрацює. Нагадую глядачам, дякую. що це була думка народного депутата України Сергія Горохова. Залишайтеся на парламентському телеканалі Рада, адже ми робимо політику зрозумілою.